Чотири часа значить, ми знову з вами нак, в ефірі на каналі маєш ідею стартапу, але бракує грошей. Стартуй успіх разом із нескафе одному. Реєструйся на ІДХ Нескафе Ком'ю та отримає сто тисяч гривень від нескафе одному для свого проекту. І сьогодні ми дізнаємося про Фили та Вінне Редіо до цього скільки коштів треба вкласти у кулінарний стартап, ну а також у селянці. Савітами Фуд стартапов буде ділитися наша прекрасна гостя, яка зараз в студії. Світлана Нестеренко, співзасновниця проєкту Смакуй вдома. Це сервіс, який допомагає готувати вишукані страви, не докладаючи багато зусиль. Усі інгредієнти доставляються почищеними, порізаними та в потрібних порціях разом із рецептами страв. скажи, пожалуйста, реально ли подобно тебе запустить фуд-стартап свой? Ну вот э, с Макуев дома как раз в э, долгосрочной перспективе мы планируем, что этот проект э, по франшизе э, будет э, доступен в больших городах Украины. А туда ну, тут створен для того, чтобы использовать наши смарт -ранжеты. Да, мы сейчас активно работаем над тем, чтобы создать полноценный сайт, но решили э, параллельно уже тестировать сервис э, на практике, О, да? а как проходят тесты? Например, мне цикаво, какие за раз блюда наиболее популярные, самые из У Наших клиентов у них нет возможности выбирать определенные блюда. Угу. Все, что им нужно, это выбрать мясное меню угу. или классическое. Угу. Мы запустились во время великого поста, поэтому действительно пользовалась вниманием постные блюда, постные блюда угу. да, без мяса. А бывают ли отрицательные, негативные отзывы касательно вашего проекта, хотя бы потому, что хозяйчка может пережарить? тоже мясо или сделать сухим биштекс. Для этого мы готовим пошаговый рецепт mm -hmm. и по нашим рецептам легко смогут приготовить блюда, как женщины, которые любят готовить и опытные mm -hmm. в кулинарии, так и те, которые не любят готовить или нет опыта. Mm -hmm. А доставка каждого дня ведь бывает? доставка, забыли холодильник? да, в течение недели мы принимаем заказы, это позволяет нам спланировать количество заказов и закупку продуктов mm -hmm. уже под существующие заказы. И э, комплексная доставка происходит каждое воскресенье поздно вечером. Сколько вложено было денег в самом начале? А вот все а, наши а, реализованные проекты, они отличаются mm -hmm. тем, что а, мы их запускаем с минимальным денежной инвестицией, но mm -hmm. для этого в проекты вовлекаем а, партнера, который а, проникается в наши идеи, который является экспертом mm -hmm. в этом направлении, естественно, соответственно, инвестиции – это наше знания, наш опыт, наше время, это любовь к кулинарии, это мое желание экономить время, это желание партнера не ходить со списком жены за покупками. Свет, а еще не с еще неспокойнее с санитарным станциями? Это ведь бывает, и то есть перегляд и контроль. Вот поэтому этот проект и был запущен в партнерстве. Соответственно, упаковка происходит на э, базе кухни ресторана, mm -hmm. персонал также этого ресторана. То есть вот получается Купили инвестиция, да, инвестиция третьего партнера это вот локация, а нам это вот дало возможность на этапе запуска сэкономить на аренде сэкономить так. на персонале так. а позволила получить инвестиции в виде кухни персонала mm -hmm. и дать возможность стартануть с минимальными инвестициями а можешь нам посов... посоветовать с нашим юным food стартаперам, как все же вкладывать правильно в свой бизнес? В первую очередь у стартапера должна быть идея, которая его мотивирует, не дает ему спокойствия, ну, вот до дрожи в колено. Потом нужно остановиться и дать себе, задать себе вопросы, зачем тебе это нужно, и прочувствовать свою мотивацию. А дальше уже, конечно, детально планировать и, и использовать. Можливі, всі важні інструменти безбюджетного маркетинга. Світло, величезна ваша. подяка за ці поради і за те, що прийшла, зарядила нас своїм позитивом та порадами користуємося. І будемо вам сподіватися, що як за рік, як і запланували, знову збираємося, і ти докладно розповідаєш про свої досягнення, так? Да, а мы, конечно же, будем прямиком идти в будущее И уже ровно через час узнаем о том, как Fail Radio Head Был, собственно, сделан таким бизнес-киллер-фич-планом а также... Uber запускается у Индии А еще у нас есть подарки, которые реально ищут Просто в поисках своих героев, которые верно отвечают на вопрос Викторины в конце нашей программы Не пропускайте, будете вместе с нами, будете счастливыми Ура!